А сейчас несколько лайфхаков по дешевому ремонту. Вот эта древесно-волокнистая плита, она стоит 149 рублей. Дальше, что на нее, Стас, мы лепим? Мы берем вот такую штуку, она стоит 130 рублей. На жидкие гвозди мы их вот так прикрепим, и это будет классная стена в ванную комнату, которая не боится никакой влаги, то есть можно везде, где влага. А если бы мы покупали отдельно вот такую мозаику, она стоит примерно 1000 рублей метр, то есть в 10 раз дороже. И монтаж ее тоже стоит 1000 рублей метр, то есть, грубо говоря, 2000 рублей метр, а мы сделаем ее за 200 рублей метр, то есть в 10 раз дешевле.